Військовий експерт з Британії Глен Грант вважає, що у Росіян є ще резерви до наступу до наступальних дій та штурму. Вони вичікують момент. Росія готується до нових атак, зокрема і на Київ столицю, використовуючи резерви та бронетехніку. Вони очікують на сприятливий момент для прориву. Їхня мета – швидко просунутися до столиці. Вони намагаються уникнути зупинки бронетехніки. От такий матеріал з'являється цього військового експерта. Ну, направда, три роки ми вже чуємо, що росіяни знову хочуть піти на Київ. Давно ця тема вона не в топі. Але от, пане Романе, чи бачите ви правду в словах цього військового аналітика? На вашу думку, чи можливо це або там марюють якісь страшні карти, що знову можуть піти на Київ? То чи є правда в цих словах? Ну, Якщо такого роду публікація е, спеціально запускається в качестві інформаційно психологічної операції для того, щоби. нам выделили большее количество э, сил, средств для обороны Киева, нам разрешили работать по российским тылам, нам дали больше F-16, дали джазма, наконец-то, чтобы мы били ими по Энгельсу, по Москве. А э, так давайте мы его поддержим. И еще пару таких статей напишем, если они вот именно э, подвигнут наших партнеров к такого рода действия. Ну а из реалий, если бы у россиян было достаточное количество войск для выполнения такого, такого рода задачи, они бы уже это сделали. Поверьте, Путин делает все, что может сделать, и никогда не откладывает на потом. Он такой однополчанин, однодневка, живет одним днем. И если у него есть возможность что-то сделать, он сделает это. А если он этого не делает, значит он не готов или у него нет этой возможности. Потому все эти страшилки движения на Киев, на Днепр, на Запорожье, на Херсон, на Одессу, это все страшилки, опять же, я повторюсь, смотря для чего. Если они подвигнут наших партнеров нам дать в два, в три раза больше вооружений, так и мы тоже давайте с ними вместе пострашимся. Ну а из реалии нечем. У россиян нечем даже дойти до Покровска не то, что до Киева, до Покровска 50 километров они не смогли пробиться. А представьте, до Киева сотни километров. Это нереально из области фантастики. А потому не в этой жизни, или, по крайней мере, не при жизни Путина у россиян появится такая возможность двигаться наземными операциями в сторону Киева. Максимум, что, как они могут угрожать Киеву, это с помощью баллистических ракет, беспилотников и крылатых ракет. Все, это максимал. И то и только из-за того, что Киев расположен на дальности где-то в 300 километров от линии границы. А вот для того, чтобы обезопасить, в том числе и Киев, надо, во-первых, получить разрешение на работу по российским тылам в этом направлении, а это направление в сторону Москвы, то есть Белгорода, Курска, Брянска. Это направление получить. Во-вторых, получить сами средства поражения. Нам нужны джазмы обязательно. Ну и выполнять задачи по заходу на российскую территорию, создавать зону безопасности не только для СУМ, а это, это в короткой перспективе это тактическая зона безопасности, а и стратегическую, оперативную, как минимум оперативную, а реально стратегическую зону безопасности, в том числе для столицы, для Киева. Для этого надо заходить. І брать під контроль частину Брянської області, час частину Білгородської, час частину Куртепане Романе. До наступних заяв я не знаю, яких коментувати про те, якщо можете, то будь ласка до того, що сказав глава МЗС Росії Сергій Лавров про те, що Російська Федерація ніколи не хотіла собі чужої землі. Насправді Росія просто дуже переживала за права людей. Заявив Лавров наступне: що мова не про території. Ми ніколи не хотіли чужої землі. За словами дипломата, але не дипломата, терориста, Російська Федерація просто хотіла, щоб до людей ставилися по-людськи. Як ну, взагалі, так пане Романе, вам, вам слово, бо я ну, чесно, емоції не переповнюю, тому що раніше я пам'ятаю Лавров і не тільки Лавров, ну всі ми прекрасно знаємо і пропагандисти, і представники Російської Федерації вони заохочували захоплювати великі міста України. Про це говорили публічно. Зараз риторика змінюється, і вони говорять про те, що вони не хочуть чужої території, а вони просто хочуть нормального людського ставлення до тих, хто перебуває тут. Це взагалі, ну як це сприймати Ну, дуже просто. Діло в тому, що у росіян є тлічний механізм. спасение любых видов, родов, неважно, любых слоев, в том числе, если это касается населения, так слоев, если они хотят эти слои. Вот мы же видели, как это делается. Они, они показали отличный механизм спасения этих русско-ждущих ждунов. А от тех, о чем говорит Лавров, так и есть. Есть такая категория россиян, которые почему-то живут на, в том числе и украинской территории. Ну, они хотели в Россию. Ну, я Донецкий, я этих людей видел, они хотели в Россию. Мы им еще в 2014 году говорили, ну, ради бога, никто ж не держит. Чемодан, вокзал, Россия. Ну, а что, какие вопросы? Сели, собрались и поехали. Люди захотели в Россию. Их немного. Но они есть, надо четко это понимать. Они есть в Донецке, они есть в Киеве, они есть во Львове, в Одессе, да везде они есть. Вопрос лени российской. А им же неохота ничего делать. Им же хочется, не отрывая задницы от кресла, решить этот вопрос. Но этого не бывает. Потому, естественно, вот такие, как Лавровы, они могли бы вопрос им помочь просто-напросто. Приехали бы, посадили бы их в автобус и отвезли бы к тебе в Россию. Вот и все. Какие вопросы? Если э, они э, видят э, какое-то не такое отношение, как бы им хотелось, к кому-то, неважно, ну, приедьте, пригласите, за ручки беленькие взяли, посадили, можете подвести не автобус, можете э, подвести Волгу какую-нибудь или Запорожье, в, в, в Жигуль российский, неважно, кому как нравится. Отвезите, постройте за те деньги, которые они бросили в войну против Украины, они могли бы уже десяток городов подстроить этим ждунам российским, пригласить их в Россию, они бы там жили, никто бы их там с их точки зрения бы не трогал, ради бога, никто, их же никто не держал. Причем механизм они еще один показали, уже, уже ген... такой геноцидный, причем террористический геноцид. Заходит российская армия на украинскую территорию, после того, как она начинает, ее начинают украинские войска уничтожать, это, это российская армия с этой территории забирает всех ждунов с собой и вывозит на российскую территорию. Это что же мы видели? Мы видели это в Изюме, вспоминайте, даже в Херсоне. Они же вывезли российских ждунов из Херсона, там практически никого не осталось. Это так, зашли, отсосали российское пророссийско-настроенное население, выплюнули его с этого пылесоса куда-то куда туда за Урал, все, очистили украинскую территорию от российских ждунов. Ну, надо было так и делать. И сейчас они это могут сделать. вопрос не Забирайте всех пророссийско-настроенных, которые... Забирайте не только э, с, э, тех, которые жили на территории Украины, забирайте тех, кого вы привезли. Они же несколько миллионов россиян, привезли на украинскую территорию. И в Крым, и на Донбасс, в Мариуполь. Мы же это все видим в Бердянске, в Мелитополе, то есть в Донецке в том числе. Там же очень много, миллионы человек, вот если брать по всей оккупированной территории. Они, наоборот, сюда их везут. Смысл? Вам потом придется их обратно вывозить. Вы же это уже делали. Еще раз повторюсь, они это делали, когда убегали с Херсона, с правого берега, когда убегали из-под Изюма первыми же бежали как раз вот эти российские ждуны, которые мы еще в 2014-м говорили. Чемодан, вокзал, Россия. И так вы могли тогда продать свое имущество, продать дома и поехать бы куда-то за Урал, там дальше кормить боевых комаров. Никто же в этом не препятствовал. А сейчас Лару начинает размазывать сопли по морде своего лица, такая уставшая лошадь, которая пытается выжить слезу у кого-то. Люди ж в мире прекрасно понимают, хочешь помочь кому-то, ну возьми, да и помоги. Возьми его с собой, накорми, посади у себя на колени, там, построй дом, вопросов нет. А лезть зачем? Для чего убивать сотни тысяч украинцев на украинской территории? Для чего создавать и уничтожать инфраструктуру, самое интересное, этой же территории, на которой сейчас живут и украинцы, и в том числе те же россияне, которых ä, привезли. То есть здесь уже ответа нет. Потому, ну, заврался Лавров, что здесь э, ну, Потому не надо на него обращать внимание и как-то э, реагировать. А оно уже отходящее, уходящее. Они уже чувствуют это. Их логика, она уже логике таковой не поддается. Они выстроить причинно-следственные связи просто не могут из-за отсутствия некоторых механизмов в голове. У них психоматрица по-другому прописана. Это россияне. Это в чистом виде россияне. В этом же вся и проблема. Они сами себя воспроизводят вот этой психоматрицей.